Привет-привет, други мои. Итак, понедельник, начало трудовой недели. Отгремели все выходные. Ну, а мы не унываем, мы продолжаем жить. И, как говорит мой любимый Леонид Филатов, мы вовсе не бездельники, в труде любой ретив. Мы любим понедельники за радость перспектив. Ну и пусть очередная песня скрасит ваш, может быть, унылый день, поднимет вам настроение и подарит вам новых эмоций. Песня. Все отболит, и мудрый говорит, каждый костер когда-то догорит. Ветер залун развеян без следа, но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегут силы и дрова, зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, и его костер завьется до небес. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас, но в этот час стало всем теплей. Еще не все дорешено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Еще не все дорешено, да-да-да, еще не все разрешено, так и есть. Еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня, и вас тоже. Хорошего дня, отличного настроения, бодрости, духа. Нет уныния, я с вами.